Привет, друзья! На связи снова Випрев Кирилл, и вы на канале Гараж Кита. Сегодня у нас Audi Q3 с двигателем 1.4 TFSI, семейство EA211. Но достаточно популярные моторчики, ставились куда только не ставились, и на Шкоды, и вот на Q3 в том числе. Что могу сказать? Частенько стали приезжать, что 1.2 двигатель турбовый на 105 лошадок, который на Ете, на Фабиях, да где только он не стоит. И в том числе вот 1.4. Все это одно семейство EA211. И у них схожие, собственно, проблемы. Если на 1.2 моторе были большие проблемы с цепью, особенно первой генерации, то со второй, с третьей генерации там уже проблемы эти ушли. Межсервисный, скажем так, интервал от замены до замены цепи он увеличен. Ходят они уже более-менее нормально. Вот, но проблемы все равно возникают. В частности, эти двигатели 1.4 пробеги растут со временем. Если их раньше было мало достаточно, то сегодня это, можно сказать, постоянные клиенты. Конечно, не в том размере, как это приезжают BSE, BFQ, да, но стали приезжать достаточно часто. И у меня не было, по-моему, на канале еще двигателя этого 1.4, поэтому я, собственно, решил записать этот видеоролик. Ну, какие вводные данные? Это Audi Q3, 2014 год выпуска, пробег неизвестен доподлинно, на приборке там прям очень маленький, со слов владельца, то, что он пробивал ее по автотеке и, в принципе, по косвенным признакам в районе 300 тысяч, может быть, больше. То есть, ну, повторяюсь еще раз, пробег истинный у машины неизвестен. Соответственно, владелец не первый, и будем разбираться, что с ней не так. Первая причина, по которой он приехал, это стук. Заводишь двигатель, он что на холодный, что на горячую, двигатель стучит. Ну и вторая проблема — это масложор. Достаточно сильный, то есть вот он говорит, съездил там с Москвы до Ярославля и залил там чуть ли не 2 литра. Вот, то есть, ну, достаточно большой, сильный масложор. Давайте я вам сейчас продемонстрирую, собственно, как звучит данный двигатель, запустим его, послушаем. Машина сейчас холодная, но на горячую будет все то же самое. Давайте запустим и будем двигаться дальше. Ну что, давайте запустим двигатель, можно сказать, в прямом эфире. Ключ на старт. Что мы здесь имеем? Ага. Запустили. Ошибок никаких нету. Но стоит вот такой вот стук. Пойдемте к капоту. Вот так вот он тарахтит. Вот такие вот у нас, собственно, проблемы. Стук и масложор. Ну что, я предлагаю сейчас это дело погазовать немножко. Покажу вам, как он ведет себя на оборотах. Ой, тяжело, правда, залазить. То есть с ростом оборотов практически не меняется. И вот сейчас еще, кстати, подтраивает. Я чувствую вибрацию. То есть стук стоит капитальный. Заглушили. Значит, со слов владельца, тяга у двигателя приемлемая. Вроде тянет. Неизвестно, конечно, он тянет на полную мощность или не на полную мощность. Но тяга у него есть. Ну, наша задача какая? Снять, отдефектовать. Собственно, устранить причину масложора, устранить причину стука. Ну, а по большей части, наверное, капитальный ремонт. Вот. Я, наверное, не буду вам показывать, как я буду его снимать, потому что на всех вагах это все примерно одинаково. И, наверное, включимся мы уже, когда двигатель будет стоять на кантователе. Так, ну что, двигатель на кантователе. Сейчас буду, собственно, ставить тазик, как я обычно делаю, сливать масло. И уже, собственно, производить разборку самого двигателя. Значит, что-то критичного здесь по мотору нету. От слова совсем. Ну, сверху запотевание, это нормально. Во впускном тракте присутствует масло, но не в большом объеме. Турбинка у нас надо смотреть, щупать. Пока что то, что я вижу, то, что масло действительно сгорало в камерах, цилиндрах. Так, как бы мне вам показать это дело?
Ну, вот это первый цилиндр. Второй цилиндр, там прям шуба капитальная. В третьем чуть-чуть получше. Ну и в четвертом, наверное, так же, как и в третьем. В общем, второй цилиндр прям сильно в масле. Ну, собственно, тут дальше все понятно. Бери отвертки, бери ключи, да все это дело разбирай. Ну, наверное, я уже разложу его и покажу дальше. Ну и сразу такое мини включение. Как будто песок какой-то в двигателе. Здесь хорошо видно, да? То есть все в каких-то вот крапинках. Все в каких-то крапинках. И поддон. Берем поддон и видим, что вот он. Вот они, хорошо видно, да? Прям сгустки, как, очень похоже на какой-то песок. И еще у нас инородное тело. Я потрогал рукой, это то ли остаток герметика, то ли остаток какой-то прокладки. Ну, то есть по внешнему виду как резина. Но это вот я пока только открыл, залез и решил сразу это показать. Даже петличку не стал одевать по звуку, потому что работаю грязные руки. И помимо всего прочего сюда уже лазили. То есть вот этот герметик, это очень похож на герметик вот этот Victory Rines, который я, кстати, использую. То есть поддон уже снимался. Здесь у нас, вот я не знаю, там видно будет на камеру, не видно. О, камера включилась. А маслоприемник тоже у нас грязненький. Ну и пока лампочка на камере горит, покажу вам здесь, что творится. Вот такая вот картинка. Все, дальше работаем. Ну а сейчас будет моя самая любимая рубрика. Как бы, чтобы блок не шатать. Можно даже делать двумя ногами одновременно. В общем, такая вот история. Четвертый меньше. Ну, грохочет тоже. Грохочут все. Ну что, друзья, разобрал я двигатель практически полностью. Осталось снять с этой стороны маслоприемник, точнее маслоотделитель. Ну, а по сути все разобрано. Здесь у нас под капотом ничего интересного нету, за исключением вот этого места. Вот эта коса, проводка, она вся зеленая. И надо будет ее вскрывать, смотреть, что там внутри по проводам. Больше здесь смотреть не на что. Так, ну давайте блок посмотрим. Соответственно, это у нас задняя часть двигателя, это передняя часть. Первый цилиндр, второй, третий, четвертый. Ну, фонарик я взял, сейчас вам покажу. То есть первый цилиндр, хона нет, я сейчас снизу посвечу, хона нет от слова совсем. То есть есть небольшие задирчики, хон отсутствует. Второй цилиндр мы пока пропустим, потому что он самый интересный. Третий же цилиндр, собственно, как и первый. И четвертый цилиндр тоже как и первый. Есть микрополоски, вот это задирчики такие, но ничего интересного нет. Но вот во втором цилиндре у нас прям все намного интересней. Вот так вот хорошо видно, да? Это сейчас снизу посвечу еще.
Это большие глубокие задиры. Ну и, как вы понимаете, смысла показывать вам первый, третий, четвертый поршень нету. Ну, покажу. То есть у них состояние такое. Вот такие имеются, фокус приди, вот такие имеются задирчики на поршневой. Значит, колечки у нас подвижны. Они подзасраны, да, но подвижны. Ну и, соответственно, сразу другие покажу. То есть все то же самое. И четвертый цилиндр, все то же самое. Но теперь к самому интересному. Что же все-таки было? Тут фигакс. Хопа! А детальки-то у нас не хватает. То есть мы видим, что у поршня просто выломан кусок. Причем если их поставить как бы, ну вот как должно быть, да, и как оно есть. И вот этим вот местом, соответственно, он все там драл. От чего это произошло? Сложно сказать. Может быть, это форсунка поливала и большая была температура в камере сгорания. Может быть, это заводской брак. Но опять же, машина прошла не 1000 километров. Да, то есть вот так вот это выглядит. Машина прошла много, пробег здесь большой. Ну, явно 300 есть тысяч километров. Вкладыши у нас более-менее живые. То есть есть рабочие моменты на них, на всех. Но что-то прям конкретно плохого сказать про вкладыши нельзя. Единственное, на коренных, на нижних имеются вот такие вот задирчики. Ну, вкладыши в любом случае под замену. Коленвал я промерил. Коленвал у нас хороший. Все шейки хорошенькие, все в номинале, в заводских размерах. Та же самая история по распредвалам. Сальники, понятно, под замену. Распредвалы хорошенькие. Далее, понятно, что мы здесь делаем. Здесь мы точимся во второй ремонтный размер. Я это дело промерил. Сейчас я руку вытру и вам покажу. Соответственно, одной рукой было неудобно. Я выставил в 0 сейчас. Ну, это показывает, что сейчас он выдвинут. Но я настроил, что он в 0 показывает ровно 74,5 мм. И получается, я уже промерил все остальные цилиндры. Ну, есть эллипс, разумеется, потому что выработка в этом положении практически, ну, в допусках, то есть, ну, можно сказать, даже заводская, там в пределах погрешности инструмента, то есть 1/100. Где-то 1, максимум 2. А вот в этих местах у нас в среднем получается в районе 3-4 соток выработка, а во втором цилиндре самое плохое место у нас выработка 7 соток. 6-7 соток. А ниже не, я искал где-то. Нет, тут тоже 6. Вот, в самом плохом месте у нас 8-9 соток. Соответственно, здесь что мы делаем? Здесь у нас росточка во второй ремонтный размер. Новая поршневая, соответственно, ремонтная 0,50. Новые вкладыши шатунные, новые вкладыши коренные. Замена маслонасоса, потому что пробег уже очень большой. Колено мы ничего с ним не делаем. Все это дело мы отмываем. С постелью распредвалов мы меняем только сальники. И сейчас я еще разберу, осталось у меня не разобрано, ну точнее как, я ее уже немножко подразогнал, начал промерять, вот, разные клапаночки. Состояние клапанов здесь, этот еще более-менее, а вот этот, если достать, вот, то у него вот такая шуба. В общем, я сейчас все их разберу и покажу вам люфты. Их я уже, ну, примерно могу оценить, потому что я некоторые уже промерял. Так, ну и ГБЦ я рассухарил, все клапана достал.
И сейчас все это дело промеряю люфт. И могу однозначно сказать уже, что она идет под ремонт. Сейчас я какие-то выборочно вам покажу. И вот мы, грубо говоря, поставили на 0. И смотрите, какой у нас люфт. Это 1, 2, 3, 4 десятки. То есть это никуда не идет, ни в какие рамки. Ну и смотрите, покажу, как это выглядит ощутимо от руки. Этот еще не самый плохой. Я здесь промеряю. Здесь некоторые клапана настолько болтаются, что прям ужас. Вот это видно вам? Не сказать, что это самая раздолбанная голова, которую я делал. Плохо видно на камеру, но ощутимо он даже подстукивает. Не знаю, видно вам, нет? То есть вот такая история. Норматив заводской 2,5 сотки. Это новый установочный размер. Ну, 3, может быть, на некоторых головах. Ну, 2,5-3 сотки. Допускается, ну, до 7, ну, край до 8 соток. То есть все, что больше 1,1, это тем более уж 2, 3, там, 4 сотки, это идет в любом случае под ремонт. Здесь у нас все достаточно культурно, за тем исключением, что все это надо дело помыть. Гидрокомпенсаторы будут новые, маслосъемные колпачки новые. Ну и голову в ремонт мы, получается, меняем направляющие клапанов, делаем подрезку седел, ну и ставим новые клапана. Притирать их я уже буду здесь на месте самостоятельно. Поэтому сейчас ГБЦ, клапана достаю, ГБЦ, блок цилиндров, первоначально идут в мойку, с тем расчетом, чтобы завтра я их уже отвез в токарные работы. Ну и согласовываем с клиентом общую стоимость работ, смету. И запускаю в производство. Наверное, включусь я уже после токарных работ, потому что здесь токарка в любом случае нужна. Без нее никуда. Включусь уже, наверное, когда привезу детали с завода. И смотрите, ребята, еще одна очень интересная мысль. В этот двигатель уже лазили, потому что на поддоне двигателя герметик не штатный. На плите блока цилиндров, которые, собственно, к нему вот этот поддон, а она сама сюда снизу к блоку цилиндров, сюда тоже лазили. Клапанную крышку снимали, то есть постель распредвалов снимали. И еще вот этот кусок от поршня отломанный я нигде не нашел, его нету. То есть вполне возможно, посмотрел народ, кто-то, предыдущий собственник, допустим, какой-то стук был, или, может быть, этот кусок попал там куда-то, его размолотило. Ну, то есть, были какие-то явно... То есть, не просто так сюда лазили. Залезли в двигатель, посмотрели или нашли этот кусок и сказали, ой, надо машину продавать. Все это дело собрали и как есть продали. И вот тот владелец, что есть сейчас, ну, я больше чем уверен, купил в таком виде. Поэтому последствия того, что в двигатель лазили, помимо того, что не штатный герметик, еще очень сильно был затянут шкив коленвала. Прям не моментом. Я таким рычагом его здесь откручивал. Обычно все это дело срывается гайковертом пневматическим. Но я здесь использовал прям большой рычаг. И на постели распредвалов, крепежные вот эти вот винты тоже были перетянуты слишком так, что один был уже обломан, то есть его не было на момент разбора, а второй я свернул и пришлось забивать даже туда вот что-то типа бит, чтобы отвернуть, потому что было затянуто не заводским моментом, было все сильно перетянуто.
И вот спустя какое-то время блок приехал с токарки. Ну, где-то прошло недели, наверное, 2, потому что новогодние праздники. Значит, отфрезерована плоскость блока. И цилиндры у нас теперь вот такие. Нанесен хон везде. Расточены во второй ремонтный размер 0,50. И такие у нас теперь цилиндры. И с обратной стороны тоже покажу. Сейчас фонариком поймаю только. Вот так вот у нас все это дело выглядит. Цилиндры огонь. Значит, здесь теперь у меня большая задача со всем с этим. Это дело, как обычно, отмыть. Потому что после токарных работ очень много стружки во всех этих каналах, в рубашке охлаждения, в масляных каналах. Это что касается ГБЦ, блока. ГБЦ. Вот поршневая новая лежит у нас 0,50. По головке абсолютно новые клапана. Вот. Соответственно, менялись клапана, менялись направляющие и делалась прирезка седел. Вот. Это что касается ГБЦ. Тоже ее в помывку. Сейчас самое главное, тоже плоскость. Здесь сняли десятку и здесь тоже сняли десятку. То есть ни о каких сотых речи не было. Здесь прям были канавки, рытвины. То есть нужно вот много было снять. Соответственно, сейчас помывка. Тоже самое, масляный канал, рубашка охлаждения, пыль, грязь. Соответственно, я перед тем, как везти это дело на завод, я отмывал только механически. Ну, как бы основную грязь убирал. Соответственно, сейчас мне нужно аккуратненько вот эти места все пройти посильнее. Ну и в принципе, где здесь грязи еще достаточно мест, да, то есть мне вот это все нужно будет сейчас уже тщательно отмывать вчистую перед сборкой. Ну, наверное, процесс помывки я показывать не буду, все как обычно, даже отдельное видео есть у меня на канале, поэтому мою и приступаю к сборке. Ну вот и закончились работы над Audi Q3. Машина благополучно уехала. И давайте подведем итог, что же по машине было сделано. Ну, во-первых, начнем с блока. Расточка во второй ремонтный размер. Новая поршневая группа.
Маслофорсунки остались старые, они были проверены, давление открытия у них соответствует заводскому. Шатуны остались старые, все остальное новое. Вкладыши, маслонасос, все сальники, прокладки. ГБЦ. Менялись клапана, новые клапана, менялись направляющие и происходила, собственно, фрезеровка седел. Ну и дальше потом мною уже приводилась притирка клапанов и все это самая подгонка. Торцовка клапанов не требовалась. Соответственно, тоже все сальники на постели, там идет крышка вот эта вот, она же клапанная крышка, она же постель распредвалов, менялись сальники и, собственно, мотор собирался на новых прокладках и сальниках. Гидрокомпенсаторы новые, вот, собственно, и все. Работы были задержаны, наверное, не по моей вине, потому что как раз новогодние праздники совпали. Очень большая, ребята, вот кто сейчас вот приезжает, очень большая очередь на заводах. То есть по Москве крупных сейчас токарных производств, это, наверное, 3. Причем 2 из них это маленькие, а 3 крупная, сетевая, все вы знаете. Ну, давайте по названиям даже пройдемся, да. Куда я вожу? Центр Мотор. Очередь 3 недели ГБЦ. Росточка от недели до 1,5. Хонсервис есть на севере Москвы. Но это маленькая компания. Мастера у них есть хорошие, то есть росточку провести могут. Какие-то более глобальные работы, допустим, если взять мотор 4G на вот этот вот данный Hyundai, у них нету шаблонов даже просверлить под маслофорсунки. То есть, настолько прям маленькая. Механика 3, сетевая, крупная, все хорошо. Но опять же, нет шаблонов. Сроки хорошие, более-менее, росточка там 2, 3, 5 дней, но ГБЦ все равно долго. Долго, потому что ограничен состав. И то, если везти, допустим, на Сколковку в Москву, да, то они там только принимают, они отвозят потом вот на Ижорскую улицу. Я сразу на Ижорскую вожу, в центральную, где у них, собственно, вот это все производство, где у них токарное. Но все равно я к чему? Сроки сейчас очень большие. Сейчас тенденция такая, что люди стараются ремонтировать те машины, которые эксплуатируют, которые у них есть в наличии. Потому что купить что-то новое, или это либо кот в мешке, либо это очень-очень дорого. В связи с этим, раньше, вот, допустим, росточка делалась в течение дня. То есть я утром привозил, вечером забирал. ГБЦ, понятно, там подольше. И, собственно, по аудиухе, что еще было сделано. В процессе сборки обнаружилось, что когда я все собрал, машину завел, был небольшой стучок. Я сначала подумал, что это ТНВД, уже даже согласовал с клиентом, хотели уже даже менять ТНВД, потому что фишку, когда с него снимаешь, этот стучок пропадал. Но в итоге путем опытных манипуляций и так далее выяснилось, что это не ТНВД, а самый настоящий фазик. То есть он стрекотал. А шум я этот не мог услышать до разборки мотора, потому что, сами слышали, как он гремел. То есть этого стука просто не было слышно на фоне разбитой поршневой. Теперь остановлюсь еще на электрике. Помните, я вам показывал, коса идет, которая вдоль аккумулятора, да, там вот все было плохо. Все прям зеленое. Но зеленое это была не проводка зеленая, вот эта окислившаяся. Там в косе идет трубочка, по которой подается стеклоомывающая жидкость на лобовое стекло. Прям в косе. И, соответственно, эта трубочка, туда уже лазили, вот как раз в это место, туда уже лазили установщики сигнализации. То есть там есть скрутки, есть там, я все это дело поправил, термоусадки одел, там туда лазили. И плохо задвинули жгут проводов, и он терся о короб АКБ, аккумулятора. И, соответственно, протерлась эта трубочка, и вот это все пошло. Все это дело я подлечил, сделал, выполнил. И, собственно, мотор сейчас работает хорошо. В настоящее время находится на обкатке. Первоначальную обкатку я здесь прошел в условиях гаража. Соответственно, дальнейшую обкатку всегда проходит клиент. Это 1000 километров, не более 2500 оборотов. Далее замена масла, замена фильтра. И все как мы любим. Я не знаю, если вы хотите, чтобы я показывал подробные разборки моторов, сборку моторов, да, мне кажется, это не очень интересно, наверное, зрителям. То есть какой-то вот узкой специализации, узкому кругу, может быть, это будет интересно, кто конкретно столкнулся с этим мотором. А более широкой публике, наверное, все-таки интересные нюансы, из-за чего все это произошло. Да? Посмотреть на вот эти вот разрушившиеся поршни, как мы это все это дело любим, да?
То есть, ну вот такие интересные случаи, мне кажется, нужно рассматривать их на канале. А в общем и целом, ну, если вы считаете обратно, опять же говорю, напишите в комментариях, напишите мне в Telegram, я всегда на связи, стараюсь по максимуму отвечать на все вопросы, комментарии на YouTube. Но на YouTube захожу не так часто, не каждый день проверяю сообщения, честно. То есть, если что-то экстренно нужно, всегда можно со мной связаться в Телеграме. Ну, на этом видео подходит к концу. Родиус, ой, даже не спрашивайте. Очередь не только на заводе, очередь и у меня здесь прям запись капитальная. Поэтому я просто физически туда не могу никак подойти. А выдается какой-нибудь выходной, тоже дела там домашние. Ну, что рассказывать, все и так все понимаете. Все, на этом я прощаюсь. С вами был, как обычно, Вепрев Кирилл, канал Гараж Кита. До новых встреч, пока.